сделать толкушку все-таки. Так, вроде поехали, да? Да. Угу. Люди видят тебя. Отлично. Дорогие друзья, добрый вечер. Сегодня четверг, сегодня снова угарный час. Сегодня у нас в студии отличный человек, пишет очень много стихов, переписывает английские песни на русский манер. Ну вот, радует публику своими каверами, участвует в самой вот гуще всего того, что сейчас происходит в онлайн Торонто. Короче, Виталий Краверский, спасибо тебе огромное за то, что ты пришел. Это для меня это подарок на самом деле, потому что я давно хотел, это была твоя идея что-то такое в этом духе сделать, и я хотел отдать тебе дань респекта за то, что ты один из тех чуваков, которые такие, блин, давай делай, давай делай, что ты я вообще в шоке, что мы с тобой стояли, тут была вот реально одна табуретка как бы в барсуке, и мы что-то с тобой зацепились языками, давай, вот это можно обговорить, вот это можно обговорить. И вдруг я такой себя ловлю на мысли, я сижу, тут конкретно подкастовая студия, и у меня такой крутой микрофон Shure 7B прямо воткнут мне в лицо, и это, ну, как бы, тебе респект. Мы развились. Короче, мы друг друга пореспектали, погладили по головке, теперь можно начинать. Да. Я сразу предупреждаю, мы немножко снимем перчатки сегодня, потому что у нас все-таки угарный час. Ну ладно. Скажем, после того, что было на прошлой неделе с Каролиной, это скорее сигарета после угарного часа. Но мы будем обсуждать темы, которые, мне кажется, если так вот заретушировать и говорить намеками, те, о ком обсуждается, просто не поймут. Мне бы хотелось, чтобы извлеклась из этого польза, не просто болтовня. Это будет educational угарный час. Очень, да. Так что... А погоди, ты специально хотел, чтобы мы назвали этот выпуск «Путь самурая». То есть у тебя изначально было какое-то видение. Да. Ну, ты хочешь об этом сейчас поговорить, или ты хочешь как-то об этом вернуться и в середине разговора уже такая, а вот поэтому... Не, я могу сейчас, Не. Значит, я пришел, собственно, в музыку из единоборств. Да? У меня было очень сильное хобби, которое у меня забирало все мое свободное время, что я мог уделять хобби. Ну, вот это единоборство, и я вот тоже как бы, я начал довольно поздно, у меня не было никаких данных, ну вот, и я потихонечку шагал, у меня определенный есть подход, как бы, как развиваться в какой-то сфере. И дошагал, в принципе, я дошел до уровня, что я стал профессиональный спортсмен. Вот, сейчас я как бы тренируюсь и тренирую тоже, как бы, можно сказать, получаю какие-то денежки с этого. Вот. И когда я пришел в музыку, собственно, я не могу уже менять свой подход. Я уже достаточно пожилой человек, и я стал на это смотреть тоже, как проводить очень много аналогий со спортом, ну, там, где их можно провести. И мой подход к музыке, он точно такой же, как и к единоборствам. Вот. И поэтому мы назвали это «Путь самурая». Погоди, а где аналогия конкретно? То есть ты сказал, что путь музыканта похож на путь путь борцухи, я бы так сказал. Ну, то есть ты самурай, получается, но теперь в музыке. Какой путь самурая? Ну, смотри. Значит, главное... вещь — это, во-первых, чувствовать себя, вот у тебя должен быть все время этот новичковый азарт. То есть как только ты сказал себе в единоборствах «я уже мастер», ты вдруг начинаешь получать очень сильно по голове. Почему? Потому что ты перестаешь учиться, начинаешь стагнировать. И то есть как только ты говоришь там «я мастер, я звезда, я там уже что-то умею», вдруг приходит человек, ты от него ничего не ожидаешь, вдруг он тебя раскатал. И ты такой ложишься, а почему? А потому что я зазвездился. И то же самое как бы в музыке. Я вот сколько уже этим занимаюсь? Около 5 лет. И я ни разу себе не сказал, что я уже все, я не дилетант. Есть какие-то маленькие успехи, которыми я, скажем так, горжусь там где-то внутри. Но я каждый день встаю и говорю себе, ты ничего не умеешь. Ты должен учиться, ты должен анализировать, ты должен смотреть, что как бы можно улучшить. И тогда в результате что-то и получается. В результате именно такого подхода. Вот. И, ну, как бы в музыкальной среде я очень много вижу, что вот когда я начал, да, спасибо как бы большое Рустио, да, что собрали группу людей, энтузиастов, и начали, так сказать, собираться, начали выступать, началась какое-то творческое
опыление, взаимоопыление. И в определенный момент я стал анализировать, что происходит, как бы, и начал проводить аналогии со спортом. И, значит, и вот чисто получилось то, как я начинал заниматься. То, как я начинал заниматься. Да? Сначала я бренчал на гитаре в бейсменте и боялся кому-то что-то показать. Это возьмем условно человека, который посмотрел фильм с Брюс Ли, ходит перед зеркалом, что-то делает, ему кажется, что у него что-то получается, потом он раз пришел в зал, там отхватил по голове. То есть я пришел в Рустье, и вдруг такой, вау, а тут как бы музыканты, а я так как бы даже и не приближаюсь, хотя я уже там пару песен написал, уже там что-то как бы, какой-то лайк первый получил на Фейсбуке за них. А потом, ну, как бы следующий этап, получается, что ты начинаешь уже как бы с людьми тренироваться, да, и ты как бы себя немножко, ну, в какой-то табель о рангах, да, себя прописываешь, да, то есть вот они высокого уровня, я низкого уровня, я хочу до этого уровня дойти. Доходишь как можно ближе, анализируешь, что там происходит, и вот это вот постоянный как бы путь самоанализа и как бы анализа других тоже, это и, скажем, то, что делает для меня это все интересным. Вот. И, ну, скажем, на данный момент я вот 5 лет смотрю на музыкальную сцену Торонто, и меня вот реально, я не только пришел сюда разговаривать, скажем, о путях самурайских. У меня есть несколько вопросов и к тебе, Тёма. Да. Задавай. Мы зацепились языками, когда барсук открылся, и, наверное, мы еще зацепимся сегодня. Мы не закончили этот разговор тогда. Да. Вот я смотрю на как бы именно группы, да, музыкальные, да. Ну, начну, скажем, про себя. Я попробовал выступать. Это было в Бочке, да, Рустье выступали в Бочке, и на паре первых фестивалей меня пустили там на какую-то вторую сцену там поиграть и все такое. Скажем, для меня это не был первый опыт выступлений. В спорте я выступал, скажем, мой последний профессиональный бой был на арене, где было 10 тысяч народа, и вот эти вот 15 минут славы как бы я испытал. И это было действительно вау. Ты когда выходишь, все на тебя, все прожекторы, тебя объявляет какой-то там невероятно крутой анонсер. Ты выходишь, и тебя представляют, и все такие 10 тысяч человек. Вау! И ты знаешь, это твой, как бы, вот твоя возможность как бы проявить себя и выступить, и все такое. Вот. То есть как бы я не волновался перед выступлением, все такое. Я больше оценивал критически. Да, первое выступление — полная лажа. Второе выступление еще хуже, потому что мы начали играть, я играл на синтезаторе, вот, что-то я подумал, что я могу это делать на публике, а не у себя в бейсменте. И мой друг Сережа Токарев, и мой наставник, скажем, первый музыкальный, он играл на гитаре. И вдруг сзади на сцену выползает пьяный барабанщик и решил нам подыграть. И я как бы пою, сзади начинает что-то стучать, я перестаю попадать по клавишам, короче, у меня жутко краснеют уши, я забываю уже слова, все как бы, и у меня только такая мысль, как бы, вот если сейчас свет погаснет, как бы, я быстренько этого чувака, короче, куда-нибудь аннигилирую, и вот вернемся и доиграем нормально, как люди. А свет не погас, свет светил, я пел, краснел, короче, и бледнел, и, в общем, убежал со сцены, сказал себе, что типа never again такого, вот, потому что как бы, ну, все-таки перед выступлением хочется как можно больше иметь контроля за происходящим, а контроля не было, и всякие факторы еще начинали сыпаться, как бы, и это все, когда начинаешь осознавать, и у тебя есть этот мандраж, что все, ну вот, ну, как бы в определенный момент я понял, что выступать как бы с коллективом — это огромный такой, требуется лояльность этому делу, и огромное количество часов работы совместной. И я сказал себе, что я, наверное, это больше делать не хочу, потому что если у меня нету этого огромного количества времени посвятить этому, то я постараюсь свое время посвятить другим вещам. И, собственно, чем я сейчас и занимаюсь, да. То есть я развиваю YouTube-канал, и я, скажем, выступаю примерно раз в месяц. Такой есть формат очень интересный, уникальный. Гитара по кругу, вот про него я бы хотел коснуться больше чуть-чуть, и там действительно мне интересно, меня это как бы творчески стимулирует, это такая интересная очень творческая коллаборация получилась. Значит,
вернемся к группам, да, про вопрос, который я думаю про группы. Вот. У меня главный вопрос, вот реально, как бы ко всем группам, и в том числе и тебе. Вот какая группа действительно выстрелит, да? То есть да, какая группа в Торонто вот из нашей музыкальной сцены, она сделает следующий шаг, да? Вот как бы, которая прорвет вот этот вот некий цикл такой маленький. Что делает вот группа русскоязычная обычно в Торонто? Я даже себе написал помятку, как бы. Помятка, что нужно, что должна успеть. Давай посмотрим, что должна успеть. Что должна успеть русскоязычная группа в Торонто перед тем, как закрывается. Значит, в смысле, перед тем, как она закроется, перед тем, как Да. Ну, скажем, сказать, что мы вот все сделали, что делают остальные группы. Любая уважающая себя группа в Торонто. Любая уважающая группа в Торонто должна пойти по такому чек-листу. Да. Вот. Первое. Пережить 10 репетиций, не развалиться. Чек. Это этап. Переходим на следующий этап. Выпускаем мерч. 20 футболок. Если вы смелые, 25. Третий этап. Выступить на открытом микрофоне где-нибудь. Вот. Значит, выступить, естественно, создать сразу YouTube-канал, выложить свое выступление там и назвать его «Наш дебют. Держись, Торонто». Вот. Погоди, у тебя получается выпустить мерч даже еще раньше, чем выйти Конечно. на какую-то сцену? Конечно. То есть они еще только в бейсменте там что-то начали, там 3 ноты вместе собирать, и они уже такие... А мы крутые, блин, сейчас мы футболочки. Ну, дослушай до конца. Окей, давай. Значит, потом съездить на Кленовый Рог. Вот, обязательно. Вот, съездить на Кленовый Рог, выложить на YouTube свое выступление, назвать «Рвем всех клочья, держись, Канада». После этого съездить на фестиваль в США. Вот меня реально это начало забавить, когда людей стали звать на фестивали в США. Вот. Я такой думаю, ничего себе, круто, съездили. И потом я стал смотреть видео. Посреди леса стоит палатка. Внутри этой палатки несколько таких этих поддонов деревянных. Да. На них играют люди. Вот. Когда камера отворачивается от людей, ты видишь убегающих белок, как бы, и несколько детей проходят Да то ладно, самое. где ты это видел? Это у кого-то на выступлении так было? По-моему, это был синий троллейбус. Ну так это немного другое дело. Это Ну, не то, с теми фестивалями то, сравниваешь. ну хорошо, я рассказываю то, что я видел, как бы поначалу, окей. да. Я такой думаю, вот люди заморочились, съездили, вернулись. Их еще сказали, вы едете хедлайнерами на рок-сцену. Съездили, вернулись, сыграли этим белочкам в лесу, как бы, которые не успели убежать, как бы. И после этого выкладывать нужно видео в соцсети, назвать его «Тур по Северной Америке». Держись, мир. Вот. После этого вы можете продать свои 20 футболок, которые вы сделали в начале. Там их еще никто не покупал. Их уже нет. Их уже нет, потому что вы их друзьям раздали просто так, потому что никто их не брал. Не-не-не, вы их держите, потому что вот после тура по Северной Америке, как бы, вы вернетесь такие, ну, в принципе, звездная пыль улеглась, теперь, в принципе, можно мерч уже как бы, раздать, в принципе, друзьям, но не важно. Вот. И последний этап — записать песню. Одну. Конечно. Вот, записать песню, там 2, ладно. Выложить в соцсети. Наша песня уже на всех дигитальных площадках. Вот. После этого у вас 2 пути. Или гордо расходиться, как бы, вот, или заходить на повторный круг. Вот. Как бы опять открытый микрофон, дождаться Кленового Рока, еще 20 футболочек, как бы, и вот так вот. Теперь у меня основной, как бы, вопрос, да. А что, собственно, как бы, группа вот в Торонто хочет, да, и этот вопрос, наверное, к тебе, потому что ты сейчас сидишь ближе всех, и мне вот, как бы, мне твой проект «Волкодром» нравится. Ты собрал одаренных людей, вот, ты создал достаточное количество оригинального материала. Ну да. Вот, и, собственно, как бы, куда ты стремишься со всем этим? Сколько лет уже проекту? До хрена. Наверное, в этом составе где-то лет 7-8. Вау. Ну, вот это вот... нет, погоди, Риджис позже пришел. Может быть, лет 5 с Риджисом, получается. Окей. Ну, да. И куда мы стремимся, вообще непонятно, потому что все это время мы занимаемся полнейшей херней.
Мы Ронин. Если есть самураи, то мы Ронин. Мы просто, у нас вообще пути нету никакого. Ясно. Ну, как бы, я могу это классифицировать, как мы продолжаем этап творческих экспериментов, или вы просто как бы на данный момент наслаждаетесь моментом, так сказать? Мы наслаждаемся моментом, и это для меня самое главное. Костик очень хочет записать альбом, ну вот, как я говорил... На правах рекламы. Да, Волкодрома выйдет альбом. Абсолютно нет смысла выпускать альбом, потому что этот альбом, он канет в никуда, точно так же, как канул первый альбом. Ну, то есть мы записали альбом, мы обрадовались, мы потерли себя по головке, мы сказали, что мы достигли чего-то. Вообще на нас начали другие группы в Торонто, у которых уже есть альбомы, смотреть по-другому. Они такие, у них тоже есть альбом, они в нашем клубе. Секретный пароль. Молдова 1, 2, 3. Ну, короче... достигли чего-то, вот для меня на тот момент было, альбом написал, поехали на американский фестиваль. Но у нас американский фестиваль был не так, как ты рассказываешь. То есть у нас гитарист ушел из группы за 10 дней до фестиваля, и мы поехали с Илюхой просто вечером играть какие-то, как ты говоришь, вот каверы. Да. Ну, потому что у нас не было времени ничего подготовить. Илюха смог 2 песни наших оригинальных заучить. Респект и уважуха, опять же. Мы приехали, и мы в Торонто привыкли, что люди как бы не сильно раскачиваются. Я ухожу. Короче, мы порвали там, потому что народ лез на перекладины вот эти вот крыши, висел с них вниз головой, вот так вот размахивал футболками, обливался пивом, там вообще... То есть, короче, вы это... мы охренели такого. Тур по Северной Америке, держись мир, вы испытали. Чек-марк вообще. То есть... Ну, вот я как бы... разговаривал со многими ребятами, которые или в группах, или они сами как бы основатели групп. И вот это вот наслаждение моментом меня больше всего, честно говоря, беспокоит. То есть вот говорю короче, неважно кем, вот, и он мне говорит, чувак, вот что ты хочешь от меня? Мы с ребятами собираемся в саунде, там, на репетиционной точке, и мы кайфуем. Вот это 2 часа, что это просто я отключаюсь от всего мира. Мы кайфуем, там чуть-чуть вискаря, там много музыки, много вот общения, много... Это говорит, ну, это стоит всего. Я знаю, вот. Мне кажется, я знаю, к чему ты клонишь. Это стоит всего. Теперь, ребят, я вот, ну, опять же, как бы, я объясняю. Я занимался единоборствами, да, и я понимаю абсолютно, ты когда приходишь на тренировку и надеваешь кимоно, да, и отключаешься от всего мира. И вот это вот, как бы, вискаря нет, но есть эндорфинов очень много. И поперли эндорфины. И ты вот прямо on top of the world, и ты такой потренировался, пропотел, это самое, принял душ, и ты всех любишь, ты расслабился. У тебя... Вот мы все задыхаемся в этих бетонных наших там многоэтажках, в как бы домах, там вот это вот рутина, вот это ощущение, да, одиночества. А надо идти драться. А тут ты вышел, вот, тебя не задушили, как бы, эндорфины пошли, и ты такой счастливый. И то же самое, музыка это прям вот как наркотик действует, ну, да. По крайней мере, на меня. Пошли эти эндорфины, вот этот вот кайф. Теперь, в единоборствах там вот есть пояса, да, ты можешь барахтаться сколько тебе угодно и кайфовать, да, потому что скучающих айтишников и инженеров там тоже есть до хрена, которые приходят, пообщались в раздевалке, покатались на ковре, расслабились, пообщались еще в раздевалке полчаса. Я зал из-за них не могу закрыть. Ну ладно, это уже это другое. Я уже их выгоняю там метлой, говорю, мне пора домой, завтра на смену. Вот. А они вот это вот горящие глаза и все такое. И в музыке я тоже это все прекрасно вижу. Но у нас есть пояса, да, вот ты барахтаешься, у тебя глаза горят, но ты как бы нифига не умеешь. Ну, ты останешься белым поясом, когда-нибудь получишь почетный синий. Вот. Если будешь долго, много ходить и платить, как бы получишь там еще следующий. Ну, к тебе относится как вот такой домашний, как бы, товарищ, как бы, ну и фиг с тобой. А как бы путь самурая не в этом. Путь самурая — это вот выйти из зоны комфорта, как бы, и как бы перерасти вот это вот состояние и чего-то как бы добиться, да, вот как бы, не знаю, получить рабочий там вот этот вот черный пояс, получить на соревнованиях как бы выиграть, да, победить людей, которые хотят выиграть тебя и все такое. Я, конечно, понимаю, что я немножко по натуре competitional, и не все должны быть такие,
но вот как бы и в музыке тоже, да. Вот если просто как бы играть, кайфовать и все такое, то получается такая джем-команда, которая не растет. Вот как бы у Димы Грановского была такая болезнь, мы с ним долго про это разговаривали, я говорю, слушай, вот возьми группы, которые позже, чем Lost in Translations появились. Там люди уже с какими-то бешеными процессорами гитарными, у них там эти ушные мониторы. Ну да, развитие такое. У них материал звучит такой, как бы фирменный, драйвовый такой, все такое. Вот. У них там скрипачи с флейтистками и тому подобное. А ты как бы вот джемишь. Да, и мы с Димкой много на это дискутировали, и вот после последнего Кленового рока я прямо очень рад, он как бы отошел, и вот последнее его выступление, я ему звоню и говорю, Димка, получаешь свой синий пояс по музыке. Вот. Но с Димкой мы друзья, поэтому с ними я могу на эту тему говорить. А с остальными людьми вот этот разговор доходит до того, типа, а что ты хочешь, как бы? И мне такие, что ты хочешь, блин? Ты понимаешь, это passion, ты понимаешь, это кайф. Ты ничего не понимаешь. Вот ты свои лайки там на YouTube ходишь, собираешь, потом там, наверное, это самое, где-нибудь, короче, это самое, под одеялом смотришь свои лайки там и приходишь в небывалый экстаз. А мы, блин, вот, мы, короче, это самое. И вот, как бы, у меня всегда вот этот вопрос, да, как бы, куда мы стремимся, да, вот, куда мы растем. Если мы не растем и не стремимся, вот, а просто как бы поиграли, там, выпили, пообщались, как бы, ушли обратно, как бы, в саунд репетировать, то как бы вот эти вот междусобойчики, как бы ты не вырастешь. Вот. И мне бы реально хотелось, чтобы появилась в Торонто группа, которая пробила бы этот вот замкнутый круг и выросла. Они должны точно знать, чего они хотят, и они должны точно говорить, что, ребята, мы группа коммерческая, ну и хрен с ним, ну вот, мы туда движемся. Ну вот, потому что я понял, о чем ты говоришь. На самом деле, мне кажется, что ты говоришь о некой такой трусости. Это получается такая очень-очень безопасная позиция, когда, ой, да это же все только для друзей, для радости. И я не говорю о каких-то конкретных группах, я говорю о себя в том числе, что вот все группы, которые сейчас я знаю в Торонто, у меня такое ощущение, что если ты заведешь разговор с ним об успехе вообще, о деньгах, которые с этим успехом идут, или о каких-то таких более меркантильных понятиях, они сразу же зажмутся. Это искусство. Это искусство. Ты что, я там с текста пишу стихи, ну вот, но никто... Я понял вот из того, что ты говоришь, никто не видит вот этой какой-то шкалы и какого-то продвижения. То есть вот, где оно продвижение? Как замерить уровни развития твоей команды? Давай как бы спросим людей, что такое успех, да? Вот я не знаю. Ну да, может, кто-то захочет прокомментировать, может быть, еще что-то такое. Что для тебя успех? Давай, вот. Раз ты тут, давай, что для тебя успех? Я когда-то... Серьезный разговор получается, блин, я прям... Я когда-то, да, извини. Я когда-то думал, мы сейчас что-нибудь там сделаем музыкальную паузу. Не, давай, уже начали, так начали. Я когда-то думал, что успех — это нечто вот такое глобальное. Это вот я вышел, на меня светят прожекторы, 10 тысяч человек там... в какой-то момент по ходу боя начинают кричать мое имя, и я потом не спал, честно говоря, 3 ночи, да, вот. И я как бы, скажем, если говорить о деньгах, я заработал 12 тысяч шекелей за этот бой, порядка 4 тысяч канадских долларов, вот. Музыкой? Ну, каналом? Не каналом, а в единоборствах, да, вот я выступил. Окей, хорошо. Вот, и для меня это было, вот, я добился успеха. На самом деле, да, вот сейчас как бы я окидываю все взглядом уже с высоты определенного жизненного опыта. И успех — это ставить себе цели и добиваться их. Да? И вот это для меня успех. То есть цель может быть небольшая, но цель должна тебя чуть выводить из твоей вот этой зоны комфорта. То есть если твоя зона комфорта — это вот то, что в помятке как бы происходит, значит, ты можешь больше. Ты можешь как бы прыгнуть чуть-чуть выше и добиться чего-то больше. Тогда я знаю, какая у меня цель. Да. Сыграть в Лужниках в полностью забитом стадионе. Ну вот, тысячи людей. Угу. Ну вот, и желательно хедлайнером. Понятно. Вот пошел угарный час. Ну, это было бы прикольно. У меня просто друзья из Америки, у чувака была с детства мечта в Лужниках сыграть. И он
сыграл, они со своей командой, они открывали, правда, Бон Джови, они Blackfires называется их команда, Чеги, привет. Короче, он мечтал об этом, и он сыграл, у него есть фотографии, где они такие крутые рокеры стоят, и там народ, вот так вот, 1000 людей, очень круто. Так, в принципе, как бы, это уровень. Это конец определенного пути, да, это как вот человек приходит только в спортзал, там, вот, не знаю, получил нашивку на пояс и говорит, ну все, теперь я буду чемпион UFC, наверное, скоро, потому что, как бы, на самом деле, это путь, реально путь самурая. То есть, вот я на втором подкасте твоем, ты говорил, когда с Артуром, он такую упомянул вещь, которая меня реально очень сильно позабавила. Значит, он поехал в Москву, и там у него товарищ, который заведует сетью клубов. Ага, вот. Да. Возвращается он, разговаривает со своим другом Игорем Руманом, который основатель офигительной группы, как бы, нашей местной R-Rated. Игорь ему говорит, слушай, Артур, так что, у тебя знакомство, связи, организуй мне гиг в клубе в Москве, мы прилетим. Вот. И, как бы, вот, это тоже вот некая... Я понимаю, что это шутка была и все такое, да, и на самом деле Игоря я очень уважаю как человека и как музыканта, и он собрал команду классную, но в этой шутке есть доля шутки. И какая для меня это была доля шутки? Я представляю себе, человек сидит в Москве, у него сеть клубов. Серьезный и к нему, да, серьезный дядя. У него сеть клубов, которые приносят доход. Это не просто клубы, ему нравятся клубы, и он там... Не знаю, там, приведите мне там кого-нибудь, кого я еще не видел. Он работает. Да, у него есть команда. Драгдилеры, девочки. У него есть команда, которая обеспечивает доход. И ему звонит его хороший друг и говорит, у меня есть тоже хороший друг. И этот хороший друг, у него есть классная команда в Канаде. Хочешь, тебе прилетит команда с Канады и сыграет у тебя гиг? А что у них есть? Он сразу же смотрит на... Человек просто как бы сидит и спрашивает. Это серьезный человек. Он спрашивает, сколько я продам на них билетов. Просто как бы... И в этот момент как бы ему становится интересно с профессиональной точки зрения. Уже вот эта вот личная часть закончилась. Он получил информацию от своего друга, как бы рекомендацию даже. Личная часть закончилась. Теперь он анализирует как профи. Открывает социальные сети. Вот. Социальных, как бы, вот есть на Фейсбуке там группа у Игоря, может быть, есть его профайл, и он как бы начинает получать ощущение, что это как бы, ноунеймы, да, и ноунеймов ты не будешь тащить как бы к себе играть. Вот. Даже если они сами к тебе захотят приехать, ты просто не продашь билет. Ну да. Как только ты понимаешь, что ты не продашь билеты, на этом как бы вся эта тема заканчивается, да. Про связи я поговорю немножко, кстати, позже, я упомяну, да, просто мы уже поехали по этой теме, и я вот сидел на этой неделе, прежде чем к тебе пойти, и думал, вот какая потому что вот одно дело тебя спросить, вот какая группа выстрелит, а другое дело, мы же имеем критерии, да, вот, и критерии статистические, они не обманывают, и я стал смотреть наши группы, да, местные, и, как бы я немножко больше разбираюсь в YouTube, чем во всем остальном. И я стал смотреть YouTube. Давай. Да? Ты готов? Подготовился, чувак. Готов? Это первый Да. человек, который пришел сюда с кипой бумаг, потому что он реально подготовился к этому всему. Давай, зачитывай, всю правду матку руби, а? Путь самурая, друзья. Волкодром. Начнем с легендарной, не побоюсь этого слова. 2, Смирнов 3. Это вот как, знаешь, учитель, этот журнал. Волкодром. Это не оценки, это статистика. Это оценки. Каналу 9 лет. Да. Подписчиков 35. На канале 20... Эти люди уже умерли, каналу 9 лет. На канале 26 видео. 11 400 просмотров. Радуйся, брат. Но сейчас я твою радость убью. Я убрал 7.2 тысячи просмотров там, где Вася играл песни ДДТ. Да. Это не Волкодром. Это абсолютно правда. Это каверы ДДТ. То, что нам осталось, средняя численность просмотров видео 175 просмотров за 9 лет. Вот. Значит, идем дальше. Я горжусь каждым из них.
Я это самое... Вот давай эмоции уберем. Мы сухо сейчас статистику читаем. Lost in Translation Band. Каналу 3 года. Вот. Подписчиков 24. На канал выложено 21 видео. 1480 просмотров. Среднее количество 70 просмотров. Дима, ты молодец. Горжусь тобой. Значит, давай возьмем теперь чемпионского уровня группы. Seven Times, Рома Бершацкий. Они стали чемпионами мира по кленовому року. Там были судьи. Их короновали, короче. Вот. Okay, давай. Значит, Рома Бершацкий талантливый чувак. Я с ним записывал свою первую песню. Играют прог-рок реально высочайшего уровня. Вот. Рома сам компьютерный гений. Я думал, сейчас зайду на их YouTube, там просто они меня в школу сводят. 2 года каналу, 49 подписчиков, 28 видео, 3.76 кило просмотров. Среднее количество просмотров 134 вот, за 2 года на видео. Вот. Anger by Design. Антон Скорб. Снимаю шляпу. Реально комок энергии, харизмы. Снимают клипы. Музыканты играют вместе хреново кучу лет. Уровень сыгранности невероятный. Вот. Аппарат, все там, все как надо. Все как надо. 45 подписок, 3 года каналу, 4900 просмотров на 13 видео. Среднее количество по больнице просмотров 376. Ну, это уже... Это никак. Мертвый канал. Значит, Sorry, чувак. я вам дам 2 примера. Как бы, вот все думают, что я пришел тут кого-то там поливать. Я дам вам 2 примера позитивных. Алончик. Service Animal. Да. Вот. Как это... Чем мы все на английском? Служебный зверь. Да. Вот служебный зверь у служебного зверя за 12 лет 196 тысяч просмотров на канале. На 63 видео. 196 тысяч. Тысяч просмотров. У него 537 подписчиков. И Алон никаких не прилагает к этому особых усилий, кроме того, я об этом скоро уже начну говорить, кроме того, что он просто как бы правильно загружает свой контент на YouTube. Вот. И абсолютный как бы чемпион мира по YouTube. Этот человек, честно, я пытался очень скрупулезно найти, как он накручивает видео, и зная Андрея Бескоровайнова, насколько он искренний как бы человек простой, я просто как бы понял, что он этого не делает. У него действительно, него действительно 2.42 миллиона просмотров на его видео на YouTube за 12 лет. У него 44 видео, только оригинальный материал. И у него почти 4 тысячи подписчиков. То есть он может монетизирует, я надеюсь, очень сильно свой канал. И канал дышит. На видео, которые выходят, на него как бы идут просмотры, идут комментарии. Очень преданная такая у него фан-база. Вот. И тут как бы, просто я пришел к выводу, что это просто талант человека, потому что он вот как-то пишет вот эти песни в стиле этого русского рока как бы, и очень талантливо на самом деле. И его голос. Голос у него обалденный. Вот действительно, человека Бог поцеловал. И вот это вот все происходит. Он даже себя не показывает на видео. Он сидит в каком-то бейсменте, играет там в темноте, из темноты доносится его этот вот голос, и как бы люди такие: вау, чувак, я хочу эту песню разучить, аккорды дай, все такое, знаешь. Вот это вот успех, как бы, да. То есть это не просто вот, молодец. Вот статистика, да? Вот статистика. Ну да, это... Вот. Он пробил все вот эти вот круги дружеские, да, вот что обычно происходит на YouTube, да? Ты загрузил видео, всем разослал, смотрите, лайк поставьте. Тебя посмотрели там 200 человек, вот, и на этом все умерло, потому что больше тебе некого просить идти смотреть. Вот. Ты даже не знаешь, хотели ли эти люди пойти посмотреть на самом деле. Вот. И, короче, отсюда я, наверное, помятку номер 2 свою зачитаю. Как размещать видео на YouTube. Давай. Да? Это то, что я вижу из раза в раз почти на всех каналах, да? Вот, таких стандартных. Значит,
возьмите мобилу с треснутой линзой. Вот. Ни в коем случае не пользуйтесь нормальной камерой. Дайте кого-нибудь другу, у кого есть Паркинсон. Если у вас такого друга нет, наймите. Человек с Паркинсоном, у которого трясется эта разбитая мобила, будет снимать ваше выступление. Да? Потом, которое вы загрузите, нажмете, там мы всех порвали. Вот. Ни в коем случае не пользуйтесь нормальными видео, потому что ваш талант должны и так как бы увидеть без этого. Вот. Если у вас есть креативный друг с Паркинсоном, я их называю Фредерико Феллини. Он не просто снимает выступление, он еще себя снимает. Потом, короче, уходит в лес, там находит бабочку, за ней ходит, потом это возвращается на сцену. Это я. Вот. Фредерико Феллини the best, потому что, по крайней мере, я хоть ржу, когда это смотрю. Вот. Желательно, чтобы друг стоял рядом, чтобы не поближе к сцене, а рядом с компанией, где все говорят там, короче, блин, где пиво там и все такое. Вот увековечьте эту беседу. Выступление не так важно. Если люди хотят ваш талант услышать, они его услышат. Вот. И там, чтобы звенели бокалами, там, короче, что-то там открывали, там, вот. Ни в коем случае не используйте чистую запись с пульта. Вот реально, как бы, заклинаю вас. Нельзя. Нельзя. Вот. Ваш талант должны услышать, вот он должен пробиться, ваш оригинальный материал, вот так. Да? Вот. Ну, естественно, не оформляйте видео ни по каким принципам Search Engine Optimization, потому что ваш талант, как бы, он должен органически пробиться в сердца, как бы, без вот этих вот всех примочек буржуйских. Вот. И потом, конечно, не забудьте поржать над Виталиком, который вот ради лайков, он сейчас вот это вот все читает, потом тащится со своих лайков. Нет, я просто как бы знаю, как YouTube работает, а вы не знаете. Вот. А YouTube работает так. Я сейчас вам расскажу, прям спалю. Погоди, ты прям все секреты сейчас раздашь? Спалю вам секрет, да. YouTube — это тупо сидит человек, вот. Okay. У него есть дверь. Вот. Вы рядом с его дверью ложите сверточек, да? Вот. Он на этот сверточек смотрит, и он классифицирует. Это контент годный или это фигня? Вот я специально не буду использовать слова, которые вы в прошлой вашей использовали вещи, но ты понял, что я имею в виду. Вот. И, значит, как бы, чтобы войти в эту дверь, по крайней мере, должна быть у вашей вещи упаковка нормальная. Вот блестящая упаковка с бантиком, да? Когда она появляется, да, нормальный high resolution thumbnail, да? Он уже такой, может, я ее в эту дверь поставлю и посмотрю, может, кто-то подойдет, как бы, и захочет ее открыть, да? И когда ваша попадает за дверь, как бы, алгоритмы начинают выводить ее, как бы, типа, еще пока особо нигде, да? Вот есть такой период ожидания. Вот тогда ваши друзья приходят, смотрят видео, и на видео есть какие-то, начинаются первые просмотры. И этот вот мужик такой за дверью думает, короче, кто-то заинтересовался. Давайте я эту коробочку еще покажу разным людям, размножу ее, покажу разным людям, и пусть они эту коробочку тоже попробуют открыть, как бы. Теперь, когда люди открывают коробочку, только тогда реально они видят, что там. Вот. И желательно, чтобы это что-то было интересно. Вот. И тогда ваши коробочки начинают разлетаться по всему YouTube, и с них начинают так называемые impressions и recommendations. Вы уже ничего не делаете, за вас все делает YouTube. И оно начинает расти, и у вас идут вот эти вот лайки, которые я так люблю. И вам комментируют люди, которые не ваша тетя Соня из Херсона зашла и такая, ой, блин, внучок, ну ты просто гений. Вот. И не два ваших друга, короче. Ну, чувак, короче, классно. Вот. Как обещал, кликнул. Все, дальше сам. А заходит человек и говорит, блин, это... Вот посмотрите канал Бескаравайного, да? Блин, чувак, ты за душу меня взял. Я схожу и слушаю эту песню. Спасибо тебе. Вот. И тут как бы вступает, на мой взгляд, очень важный критерий объективности, да? Пока местные музыканты все бегают, своих друзей поют коньячком, там, это самое, давайте соберемся, квартирничек, там, быстренько, короче, это самое, проведем хорошо время, потусуемся, а потом вы ко мне придете на концерт, у вас будет фан-баз 20 человек. Ну да. Вот, 40 человек, если вы много квартирничков сделали, вот. Потом съездили в Америку, побухали, там будет уже там 100 человек. Вот. Но разве не
смысл в том, чтобы не только люди, с которыми ты пил коньячок, с каждым лично чокнулся, играл ему свои песни по 5 раз. Вот. А люди как бы абсолютно ваше творчество распробуют. И вообще большинство из нас делает на русском языке контент. Ну да, это уже глупо. В Северной Америке вас никто не будет смотреть. Вы для них абсолютно чужеродный материал. Вам нужна Россия. И вот чтобы вы попали на Россию, вам, да, нужен годный контент, вам нужен некое желание охватить эту аудиторию, как бы привести к себе на канал, вот. И не факт, что они подпишутся, да, ваш канал должен выглядеть достойно, ваш контент не один и не два, они смотрят 2-3 видео, они выглядят достойно, тогда они решили подписаться, тогда они решили вступить с вами в отношения, вот. А пока мы снимаем разбитые мобилы, как бы выкладываем без тегов, без самбнейлов, без ничего, как бы вот, короче, типа, смотрите, как я умею. Ну, как бы тетя Соня из Херсона, она всегда будет там, потому что, ну, если ты ей позвонишь. Вот. Тут я с тобой согласен. Если не позвонишь, да. и вообще вот это вот cross-pollination местный, да, я пришел к тебе на концерт, ты придешь ко мне на концерт. Я тебе поставил лайк, ты мне поставишь лайк. А если я не поставил тебе лайк, ты уже такой, может, пропустил, а может, он просто как бы подонок. Я это самое. А то, что ему тупо не понравился какой-то фрагмент твоего творчества, это... Не принимается. Ты со мной коньяк пил? Ты со мной на квартирнике сидел? Жрал бутерброд с икрой? Не принимается. Изволь лайкнуть, потому что как бы не камильфо. Ну, вообще, Вот. кстати, мы только что ты подошел к теме, которая меня заинтересовала. На самом деле, на разбитый телефон, все такое, то есть от видео и вообще от творчества должно пахнуть баблом. Ну, вот, то есть, как бы это должно быть действительно снято на хорошую камеру, с хорошим звуком, желательно с хорошим... Все это стоит денег. То есть, получается, что никто из этих людей, на самом деле, не задумывается о деньгах, ну, вот, которые им это должно приносить. Наверное, это даже и правильно. Не нужно задумываться о деньгах. Ну, мое такое мнение. Ну, нужно же как-то вкладывать какие-то деньги. Как бы... Извините. Да. Я ютубом занимаюсь. Вот. Еще задолго до музыки у меня был еще канал, да? Вот. Я никогда не думал ни о каких деньгах и все такое. Тот канал, ну, скажем, я его поначалу, как бы, когда мне было интересно, да, там есть видео, на которых там по 400 тысяч просмотров, там и т.д. Вот. Он такой спортивно-медицинский. Я просто выкладывал для кайфа. Угу. И вот что я сейчас скажу, да, такой канал, как у меня был тогда, у него сейчас там 1500 подписчиков, там, ну, может, 1 000 000 просмотров. Сейчас у него уже нет права на существование. Если бы я его начал сейчас, мне бы сказали просто как бы даже какие-то друзья, типа, Виталь, можешь, может быть, заставочку сделать какую-то перед видео, может быть, самбнейлик, может быть, теги прописать, может быть, сними, ну, как бы не давай самому другу с Паркинсоном снимать, как ты там прием делаешь. Потому что уже 2021 год, ребята, каждый школьник имеет дома студию музыкальную. Каждый школьник имеет дома видеостудию. Ютуберы, которые снимают там многомиллионные видео, они просто вот банально сидят, вот как мы с тобой, выставляют правильно свет, прописывают все правильно, как бы, анализируют, какой контент выдать и все такое. Вот. Но у нас анализировать намного меньше чего, потому что наш контент, он уже как бы вот он, да, мы пишем, мы что-то создаем, и мы хотим это, чтобы люди это распробовали, им понравилось. Но это надо оформлять. Вот банально надо оформлять. Мы говорили, и этот пример как бы мне очень нравится. Вот. Есть один очень талантливый гитарист Юра Райсберг. Вот. Значит, у него тоже как бы YouTube-канал, все как бы, мы с ним знакомы именно по этому формату «Гитара по кругу». Вот. И, значит, есть очень реально талантливая поэтесса, я сказал бы так, Марика Фельдберг. Вот. Она тоже в той тусовке. Как бы они сделали очень интересный коллаборейшн. Марика перевела, так сказать, украла у меня мой хлеб, перевела, значит, с одного языка на другой. Вот. И она это делает, честно говоря, лучше, чем я. Вот. Человек владеет языками, как просто в ней словарь Даля вот здесь, и этот вот оксфордский словарь здесь. Я после ее переводов на английский, она Акуджаву переводит, у нее проект. Я сижу со словарем, что там, вот, учу английский. Значит, она перевела Розенбаума «Вальс-Бастон» на английский. Красиво. Юра сыграл. Красиво. Выложил на YouTube.
Ну, я захожу, вижу, вот он контент. Этот контент, который интересен людям. Ну да. Сыграно красиво, снято нормальным освещением, звук хороший. Как бы А Юра там у Дейла себя в нет. домашней студии своей снял. Что? А там Нейла нет. Ни тегов нет, Ничего, ни названия нету, ни описания нету, ничего. Фу, стыд. Да, я, короче, сначала побежал за катаной, как бы, выезжаю к Юре, ну, остановил себя, думаю, надо это самое, добрее быть с людьми. И списываемся с Юрой, я говорю, Юра, а ты можешь вот сделать такую вещь? Вот давай пропишем теги вместе. Юрка прописывает, вот. Давай, чтобы твой тайтл был в description. Он делает, вот. Потом я нахожу группу, вот просто иду в Facebook, нахожу группу, группа поклонников творчества Александра Яковлевича Розенбаума. Вот. Проникаю туда, как ниндзя, короче, сюрикеном кидаю им на стенку этот видос. Вот. То есть, как бы, это вот поиск аудитории не должен осуществляться... Это вот таргет аудитории. мои да. друзья, там, вы должны мне... Поиск аудитории — это кому интересен контент. Я хочу их. Вот. Я хочу выложить туда, где будут люди, которым это действительно что-то зацепит. И оттуда пришла первая там, ну, как бы, с нашей группы «Гитара по кругу» пришла там первая пару десятков просмотров. Оттуда пришла еще пару сотен. И все, и YouTube как бы полюбил это видео, стал его выдавать в алгоритмах. Теперь у Юры на канале я там не смотрел, что происходит, там как бы average, там сколько просмотров на видео и все такое, но сейчас на этом видео 2000 просмотров, то есть мы абсолютно точно можем, и в комментарии хорошие, мы абсолютно точно можем быть уверены, что мы пробили вот этот вот круг друзей и знакомых, и там я тебе пожму руку, а ты мне пожми лайк. Вот. Уже и подписались люди на Юрин канал, и все такое. То есть, вот честно, ребят, не поймите меня неправильно. У нас огромная куча талантливых людей, которые пишут хитовую музыку. Вот. Даже это самое, люди, которых я не очень перевариваю как бы на данный момент, я все равно должен отдать им должное, да, вот, что они пишут хорошую музыку. Вот. Все, что не хватает, мне кажется, это оформить эту музыку достойно. И вот соцсетей. Соцсетей не хватает. Не хватает найти свою аудиторию. Не здесь, как бы, вот эти 10-15 преданных наших друзей, людей, а почему бы и не было 10-15 тысяч где-то там. Слушай, я понимаю, о чем ты говоришь. И надо, действительно, этим надо заниматься на всех этапах группы. То есть у тебя получается, что у тебя группа, мало того, что ты и тексты, и музыку написали, и сами себе концерт замутили, и еще YouTube-канал, и еще инсту делать, еще то, все, 5-10. Это дохрена работа, на самом деле. Если ты понимаешь, это ты приходишь на репетиции с народом, вот с этим вот ссоришься, у вас там драма, у вас там радости какие-то, у вас там концерты, и при этом ты еще должен, каким-то образом это все снимать и выкладывать. Это дохрена, реально дохрена. Я по себе знаю, мне очень впадло делать какой-то вот материал, такой вот промоушен для Волкодрома. Я всегда, честно говоря, надеялся, что придет момент, когда Волкодром будет настолько крутой вот в этой вот маленькой тусе, что кто-то вот из этих вот людей такой скажет: а что у вас видео нету? Я сейчас вот этой вот рукой Паркинсона сниму. Но надеюсь, что кто-то будет не с рукой Паркинсона, а он увидит, что материал достаточно стоящий, и это стоящий человек. У нас недавно вот на видео приезжал Стас Гамар, Кинан Пош фотография. Да. Каждый раз, когда он приезжает, это чувак, у которого просто экзоскелетон, камера там правильная, все там. Можно кат. На правах рекламы, да? Да. Что мы хотели вообще рекламировать? Концерт Карася чуть-чуть попозже. Сначала, Виталик, я тебе перемою все косточки, а потом. Значит, вот тоже, ребята, кто это посмотрит. То, что Тёма сейчас делает в «Барсуке», Да. это вам подарок, да? Я смотрел уже много как бы концертов с хорошим звуком, наконец-то. Ты говоришь про Стас Гамара, человек приходит с камерой с экзоскелетоном, снимает. Хорошая Свет картинка, ставит, выставляется свет. Кто из вас... Вот, да, тяжело снимать и все. Кто из вас скачал видео, разрезал его и на свой канал выставил в нормальном качестве несколько этих ссылкой на «Барсук»? Я услышу, да. Я сам даже этого не сделал. Что-то от людей требуешь, если я даже сам... И вот люди, когда мне говорят, ну... Я это сделал.
Да, я нашел Мишу. Не, вот, да, люди говорят, не, ну это же, блин, это же такой проект, мне сейчас нужно оторвать там жопу, там. Да. Уже все оторвали за вас. Вы пришли, сделали все, что вам нравится. То есть вы порепетировали, кайфанули, сыграли, и даже Но вам... я же артист, я же не хочу заниматься вот этим вот сбором билетов на концертах. Я же артист, и как этого ты не можешь понять? Я могу, но мы сейчас говорим уже про контент, да? Да. Конечно, ты артист, и как бы тебе хочется в Лужники как бы хотя бы даже открыть там кому-то, но ты никогда туда не попадешь. Но вот ты хочешь начать первый шаг сделать, вот он контент. За тебя все сделали. Скачай, нарежь, сделай thumbnail. Даже с этой картинки thumbnail не нужен. Я тебе скажу, мне люди звонят и спрашивают, а как скачать? Голос из зала. Значит, если вы, я знаю, что у вас много скучающих инженеров, айтишников и тому, если вы как бы зарабатываете деньги с довольно технических как бы профессий, ну и вообще у нас у всех как бы порог вхождения в эту жизнь сейчас, у нас есть у каждого компьютер худо-бедно. Если вы до сих пор не разобрались, как скачать видео с YouTube или с Facebook, то самое время этим заняться. Скачай, нарежь, оформи. Вот тебе контент на канал. Вот за тебя человек все сделал. Привел даже экзоскелетона, короче, с камерой. Погоди, я говорю о том, что вот если группа достаточно пиздатая, то должен в итоге появиться человек, который скажет: ребята, я буду менеджить ваш контент. У них появляется менеджер. Да, это раньше так было. А сейчас что, нет? Сейчас я объясню. Давай сначала поговорим про действительно хорошую группу. Вот, не знаю, я полнедели слушал их музыку, и что-то я по-новому их распробовал. Half Past Four, вот, 4:30. И я считаю, что как-то я их поначалу недооценил. Сейчас вот уже как бы чуть позанимавшись, да, и открыв какой-то уровень, небольшое понимание. Не, я не эксперт. Виталик Карасик, не бойся, я не стал экспертом. Но мне нравится музыка хорошая, да. Я вот когда распробую хорошую музыку, я испытываю удовольствие. У ребят все действительно классно, вот, и на правах рекламы. У них записывается сейчас альбом, мне признались по секрету, там, инсайдерская информация. Вот, и я желаю удачи. У них реально, как бы, покупали их уже диски, они ездили на серьезный фестиваль, даже саундтрек к фильму записали. Вот, реально очень классные ребята. Вот. Кроме Кости. Костя прокрастинатор, он мне обещал кое-что сделать 3 месяца назад. Вот. И поэтому я гаркну его имя сейчас на всю страну. У него было много проектов. Прокрастинатор. Вот. Короче, классные ребята. Вот. Они как бы двигались именно по этому маршруту, что у них была менеджер, очень, кстати, серьезная дама, Яна, и она их как бы пушила и все такое. Наверное, из-за этого у них все так получилось хорошо. Но сейчас вот я смотрел интервью с менеджерами, да, вот в России. Потому что это технология. Раскрутка музыки сейчас это технология. Да, она в основном заточена на попсу, но это технология. Сколько у нас времени есть? У нас еще... Мы можем дальше базарить, если что. Час. Мне завтра... Угарный час, да. Мне завтра рано вставать. Хорошо, у нас, по идее, 6 минут. Осталось? Да. Кстати, мы просто разогнались. Ребята, разговор не окончен, как бы, если вам показалось то, о чем мы говорим, интересным, я знаю, мы даже 10-й части того, что ты написал, не охватили. Я хотел еще песню сыграть. Мы даже не подобрались к этому. Ребята, подписывайтесь, лайкайте канал. Да. Я обязан это вам сказать, потому что вот только что тут человек сидит и говорит, что мы не продвигаем свои YouTube-каналы. Блин, я продвигаю свой YouTube-канал. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. Это не угарный час, а как это? Час стыда. Час стыда, да. Пристыдили меня. Да. Ну, короче, давайте я напоследок просто... Вот я скачал чек-лист, да, вот просто скачал. Инфа. Да? Инфа. И вкратце я скажу, о чем человек говорит. Вот вам чек-лист. Теперь, пока вы по этому чек-листу не пройдете, не приходите ко мне, я вас не буду менеджить. Я менеджер, что я делаю? Вы делаете работу свою по продвижению в соцсетях, вы выставляете материал на Инстаграм, а я вам прописываю ключевые слова, чтобы этот материал лучше продвигался. Я вам помогаю делать оформление. И
как бы, когда вы начинаете уже иметь following, тогда я начинаю договариваться о каких-то выступлениях для вас, начинаю вас продвигать, начинаю с вас получать какую-то копеечку и все такое. Но если вы не работаете сами, не делаете этот объем работы по самопродвижению, я не буду ничего, как бы, я не собираюсь ничего делать. Вы не придете, придут эти. Вы не придете, придут эти. Мне нужны работяги. Ну да. Вот. Это сейчас менеджер, да? Теперь вот, короче, чек-лист, да? Это даже типа семинар, не чек-лист. Как позиционировать и продвигать себя в соцсетях? Первое, значит, что ребята там объясняют. Вот. И это вот как бы позиционирование, да, это даже в таких моментах, да, на какую мы аудиторию, да, рассчитываем. Вот. Когда я 2 года с половиной назад открыл свой музыкальный канал в первый раз, вот, я выложил видео, и оно жутко понравилось моему другу. Мой друг сделал следующую вещь. Он вложил $10 в его платное продвижение на YouTube. Вот. Я про это ничего не знал. Он мне просто сказал, слушай, это надо пушнуть, как бы это надо продвинуть. Я ничего не знаю. Вдруг у меня начинают идти просмотры какие-то нереальные. Вот. И начинают подписываться. Я смотрю на имена, а песня на русском, да? Смотрю на имена и понимаю, что как бы к вечеру дня я самый популярный артист в Бангладеше. Я звоню и говорю, чувак, ты что сделал? Он говорит, понимаешь, говорит, Индия и Азия — это самая большая аудитория. Я, короче, твою песню кинул туда. Это было, типа, дешевле всего по деньгам. Такой. И тут ютубер, мужик, который сидит у двери, он видит, что, как бы, этим контентом заинтересовались в Бангладеше. Куда идет алгоритм следующий, как бы, где выходят impressions? Выходят ничего не подозревающим жителям Бангладеша, там, не знаю, Кампучи. И они такие, песня с русским, как бы, названием, на русском языке. Они на всякий случай, как бы, подозрительно, короче, не буду открывать. А вдруг это секретная бангладешская фигня? А вдруг рванет, короче. И мой канал умирает, потому что YouTube понимает, что как бы это какая-то накрутка, продвигать дальше не имеет смысла. Более того, он меня наказывает так, что мое видео больше никто не может найти даже в поиске. Вот. После этого я канал свой благополучно закрыл. То есть, как бы, позиционировать себя даже в этом плане очень важно. И держать руку на пульсе, куда ты свой контент поведешь. Значит, второе. Как создавать релевантный для аудитории контент? Об этом надо еще, наверное, час говорить. Всякие идеи, контента и все такое. Я просто расскажу, как не надо. Давай. У нас 2 минуты осталось. Когда я в Израиле выступал на последнем своем этом ивенте огромном, как бы на этой арене спортивной, они, естественно, продвигали с серьезными очень людьми, с серьезными бюджетами это все. И они проплатили много интервью на телевидении. Так как русский канал всего один в Израиле, 9-й, такой он мощный, транслирует на всю страну, они заплатили вечерняя программа в прайм-тайм, чтобы я пришел, как русскоговорящий товарищ, и дал интервью там, объяснил, что это такое вообще. Как они надеялись, да, там, русскоязычных в Израиле 1 миллион, и много брутальных таких русских мужиков с бородами сразу побегут покупать билеты, как бы, и мы привлекаем, как бы, кучу целевой аудитории. Ну что, мордобой же, все такое. Значит, я прихожу на 9-й канал, и вот без ложной скромности даю офигительное интервью. Ко мне потом звонит один из организаторов. На тот раз, да. Он понимает по-русски и говорит мне, Виталик, ты был просто великолепен. Вот. Я, короче, на следующий день, я работал физиотерапевтом в Израиле, я иду в свою клинику. Так как я русскоязычный физиотерапевт, мой контингент в основном наши любимые бабушки и дедушки-пенсионеры. Вот. В основном даже бабушки, потому что мужчина, вот, им как бы хочется внимания, желательно мужского. У меня очередь была на полгода, вот именно конкретно ко мне. Первая бабушка заходит и говорит, внучок, я смотрела вчерашнее твое заявление про мордобой. Ты что, долбанулся? И тут до меня доходит. 9-й канал не смотрят молодые люди. Смотрят в основном в домах престарелых. Вау. И то есть они вбухали кучу денег, чтобы ко мне пришли бабушки, как бы, и 2 дня подряд говорили мне, может, не иди, беги, я прикрою. Может, они тебя в заложники взяли, так если что, там это самое. И я такой, не, все будет нормально, я только интервью дал, я драться не буду. Как бы все равно же по спортивному каналу не посмотрят.
Вот. И с этим вот чувством глубокого стыда и внутреннего какого-то смеха я запомнил, что когда ты продвигаешь свой контент и вкладываешь деньги, желательно это делать правильно. Вот. А у нас не осталось времени, да? Ну, в принципе, да. А все, короче, кто не успел, тот опоздал. Угарный час закончился. Блин, я не перемыл косточки никому, из кого кому намеревался. Но Намеревался все-таки. я вас, ребята, в следующий раз как-нибудь, извините. На этой ноте я в очередной раз скажу, что у Виталия Карасика и его группы будет новогодний концерт. Вот очень скоро буквально. Я не знаю, вы видите, не видите, вот так вот. Нет, так не видят. Короче, группа Лосберис и группа Just Band, они ждут всех на новогодний концерт, и как бы очень, очень важно поддержать местных ребят. Группы обе, они великолепны, в них очень много классных музыкантов. Они делают годный контент, оригинальный. Вот, и как бы, ну, приходите, поддержите. 26 декабря. 26 декабря. Ну и последнее, конечно, на правах рекламы. У нас же тут в прошлый раз упомянули Елену Маркович. Елена, ты молодец, делаешь классные торты. Зачем я это вообще говорю? Ты просто реклама, молодец. это Я жду свой торт. Я просто заказал у нее торт, хочу Хочу приятное человеку сделать. За рекламу. Вот, наконец-то нам попрет и лайки, и контент, и бабло. Да. Слушай, спасибо тебе огромное. Ну вот, этот разговор не получилось уместить в час, но никак. И я, в принципе, знал, что так будет. Ну вот, ребята, если вам дальше интересно, обязательно пишите нам в комментах, чтобы мы знали, если вы хотите дальше послушать. Ну вот, потому что я точно хочу, и я это послушаю, а вот вы на камеру, может быть, не послушаете, а надо бы. Ну вот, и для того, чтобы послушать, кстати, ставьте там лайки, вот это вот комменты, вот это вот, что-то подписывайтесь на наш, подписывайтесь на наш канал. Ну вот. И на всякий случай на канал Виталика The Draft. Нет. Почему бы и нет? На мой канал я бы реально хотел увидеть, чтобы подписались люди, которым интересно мое творчество. Тогда хотя бы зацените. Мне не интересно, чтобы кликнули, и вот эти вот 10 секунд из вежливости как бы подписались, там что-то это самое. У меня есть, как бы, сейчас подбирается уже аудитория, которая интересна то, что я делаю, и, как бы, ну, реально, как бы, одолжение не нужно, потому что это убивает алгоритм. В любом случае, всех очень люблю и уважаю, даже тех, кому намеревался перемыть все косточки. Вот, это больше, как бы, для блага, потому что я душой болею за наших вот тарантовских музыкантов. Хотел бы, чтобы кто-то из них выстрелил, и я бы сказал, вот да, человек сейчас выступает на Лужниках, а я ему год назад косточки перемывал с Тёмой и не верил, что это может случиться. Вот. Всем удачи, всем добра и всем музыки. Это классно. Спасибо, ребята. Виталий Краевский. Угарный час, четверг. Спасибо вам за просмотры. Подписывайтесь, лайкайте.